Матч Германии против Дании был приостановлен из-за, не поверите, из-за грозы и града. Футболисты ушли в подтрибунку, чтобы не попасть под удар молнии на поле. С крыши текли водопады, немцы прячутся, датчане развлекаются. Такая обстановка сложилась после 36-й минуты матча. А матч закончился будничной победой немцев 2-0, которые вышли в 1/4 финала Евро. Отличились Хаверц и Мусиала. Датчане имели свои моменты, но все же немцы были настойчивее в своих амбициях. А вы вообще помните остановку матча по такой причине? Пишите в комментариях, лично я нет.